Кенан, я как раз думал о тебе. Как ты, Джингис? Забудь о вежливости. Я позвонил, и ты сделаешь то, что я тебе скажу. Развода не будет. Почему? Ты приложишь старания. А почему я должен делать это? Потому что если не сделаешь, я сделаю кое-что. Попробую объяснить тебе. Я отнесу в полицию диск. Он как раз у меня в руках. Тогда и тебе не сдобровать. Мы вместе делали то, о чем ты хочешь поведать. Да мне плевать! Если надо, я отправлюсь за решетку, но не разведусь. Оставь Эйшан. Думаешь, она не разведется с тобой, если ты сядешь в тюрьму? Ты знаешь, Эйшан, лучше меня подумай. Кенан! Я говорю так, как есть, Джингис. У тебя ничего нет, не хорохорься. Попроси что-нибудь, я сделаю. Только не забирай Эйшан. Попроси что-нибудь другое. Думаешь, Эйшан удержит что-то? Ты можешь удержать ее? Попроси что-нибудь. Я пригожусь тебе. Уже пригодился. И еще пригодишься. Я сделаю в 3 раза больше того, что сделал. Я буду делать самую грязную работу за тебя. Сделай что-нибудь, Кенан. Так нельзя. Так не пойдет, Кенан. Я не отдам тебе, Эйшан. Не отдам. А при чем тут я, Джингис? Она разведется с тобой в любом случае. Как это при чем тут ты? Как это понимать? Ты украл ее у меня на глазах. Постоянные ужины, подарки. Ты украл у меня ее, сволочь. Успокойся, Джингис. Я понимаю, что ты чувствуешь, но следи за тем, что ты говоришь. Поверь мне, жить с тем, кто не любит тебя, тяжело. Тяжело. Она любит меня. У тебя болит душа. Понимаю. Она не говорит, но любит. Ты в безвыходном положении, знаю. Она моя жена. Тебе сложно отказаться, понимаю. Нет. Ты не потерял надежду. Но знаешь, что все кончено. Но ты говоришь себе, может, однажды она любит меня. Нет, не любит, Джингис. И не полюбит. Смирись. Ты много лет мучил себя. Признайся и откажись от нее. Нет. Человек никогда не теряет надежды, да? Как мне жаль тебя. Все, это конец. Смирись. Не смирюсь. Я не могу отказаться от нее, ты не понимаешь? Она понимает. Она знает, как сильно я... Прошу тебя, оставь ее в покое. Забери свои деньги, все забери, только оставь мне жену. Она моя жена. Она моя любимая. Я люблю ее. Очень люблю. Я умоляю тебя, Кенан. Оставь мне Эйшан. Кенан.